Всем доброго дня. Следующая свап работа у нас. Город Полтава. 651. Меняем на 2,7. ОМ 647. И будем показывать, как у нас все это делается. Полтава забрал машину с парка Будка 651. Знімаємо, ставимо 2,7, а М647. Так, машина вся. Капот під капотом. Так же ж приятніше буде знімати двигун. Все, зараз розгружаємо і працюємо на днях, далі будемо. знімати двигун. Мотористу все обеспечил, все скупился, все доставил, работа есть. Працюємо далі. Так, зашел моторчик 2.7, 647 под переделку вместо 651 Как обычно, полная ревизия. Ставим новый насосик, новые прокладочки, сальничек вперед-взад. Проверили вкладыши, полностью в рабочем состоянии. Приняли решение их не трогать, не менять. Оригинальный, есть оригинальный. Был вытащен немножко один цилиндр. Сейчас промерили 4 сотки. Мы немножко взяли, убрали кончиком. Скорее всего, что когда стояло, был открыт. Либо может быть мотор, либо вода попадала. Немножко хатнулось. Мы все убрали. Все красиво. Новая прокладочка. Да ну все будут новые прокладочки. Поддончики, насосы. Головочка на ревизии. Уголовщиков. Плоскость, опрессовка, никаких сварок, все резьбы. Новые маслоотражатели и прирезанные клапана. Все. Дальше покажем сбор. Дня 651 выняли. Моторный отсек, балки, рейки, все помыто, перемыто. Работаем далее. Так, пришла нам головочка от головщиков. Наконец-то мы забрали. Так, смотрим, резьбы у нас проверены все родные, все целые под свечи все по оригиналу, никаких сварок ничего, что у нас здесь у нас здесь клапана все прирезаны трещинок нету даже по свечам накала вот так лучше наверное, видно, да? обычно там по свечам накала есть трещинки, но тут у нас отличная голова опрессовано, плоскость сделана. Всё. Новая прокладочка, новые болтики. Собираем. Так, головочка на месте. Протянута. Килограммы градусы. Все как положено. На. Начинаем его упаковывать. Так, новый термостатик. Вернер. У нас будет берушки свечи Накала, натяжная станция, теплообменничек, помпа по Хепу будет. Коллектор шлифанули, новая прокладочка по Эрлингу. Собираем. Так, сальничек мы поменяли. Э, по Эрлингу, помпочка по Хепу. Термостатик новый, теплообменничек новый, подрубочки новый. Датчик давления такой для успокоения, не знаю, души. Нужен он, не нужен. Свечи накала новенькие, все на керамике. Все на месте. Все, собираем дальше, накидываем топливо. Так, по низу. Установили 27 насос. Широкая шестерня. 27, там где-то, если сильно захотеть, то можно увидеть, короче, 27 насос, прокачали, залили масло уже. Теплообменничка у нас уже выбегает. Сейчас покажу. Обежала. Фильтр Бале. Закрываем. Так, сейчас новая прокладочка. Поддончик закрываем. Так, поменяли мы пробочку со стороны турбины под турбиной. Была ржавенькая, снаружи она мне не понравилась. Мы ее, она вам пробилась, потом мы ее вываряли сюда, поставили новую пробочку. Установил еще пробочку, уголовочку, потому что отсутствовала машинка, была с водяным охлаждением, генератор. Закрыли. Так, 647 накидываем, накидываем потихонечку, облагораживаем. Так, Помпочка я уже говорил. Все мягенько, все хорошо. Новые ролики. ТНВД после проверочки даже был завернутый в бумажку. Такую страшную, конечно. топливный насос. Так, речка проверена, помыта. Меточки мы выставили. ОТ. Один оборотик. затягиваем. Оп. Здесь четенько. Смотрим по валам. Идеально. Валы совпали, Меточка внутри по валам. Тоже вот точка, точка. Все, волосы упали, закрываем клапанную крышечку, турбинки. Турбинка у нас тоже после ревизии полностью все. Будем устанавливать. Так, уже поздно. Что смогли сегодня собрали, накидали. Если нас, может быть, немножко не отвлекали. Мы бы закончили, но делаем, проверяем, проверяем, делаем. То, что не нравится, переделываем. Если где-то резьбы прослаблены, еще что-то Гужоним резьбы, все восстанавливаем, потому что не хочется переделывать. Ну и чтобы человек в будущем не мучился. Так, завтра мы что, накроем клапанку, поставим турбину, поставим генератор лапы, снимем его со штапеля, прикрепим плиту, маховик, стартер трубочки, шлангочки, все завтра будет. Каналы у нас почищены под форсуночки. Форсуночки тоже завтра без проверочки. Все внутри чисто, красиво. Продолжаем. 647 Мы поставили клапанную крышечку, новая прокладочка. Весь комплект. Будем устанавливать форсуночки. Форсуночки пришли после проверочки. 5, все пять все пять форсуночек все вот в таком у нас состоянии все проверены отрегулированы канальчики я вчера показывал почищены все сделаны так керамика новые болтики колечки устанавливаем Так, отак ми намазуємо, намащуємо, як я кажу в цьому випадку, кашу маслом точно не зіпсуєш, Кільце не мажу, бо... бо не мажу. Рахую, що не треба мазати кільце, бо там буде лишні мікрони. Оп. так кожу. Так, 647 готов. Осталось я поставлю вакуумный насосик. И сцепление. Все. Полная ревизия. Форсуночки на месте. Турбина после ревизии на месте. Генератор после ревизии. Абсолютно все. Переходная плита на месте. Стартер на месте. Топливный установлен бачок гидроусилителя все мы готовы вместо 651 -го. вчера закончили замену двигателя м 651 на 2,7 CDI ОМ-647. Компрессор кондиционера стоит на месте. Так, у нас тут вайпины, трубы пошли. Капитальнейшая ревизия двигателей. Едем к электронщикам. Новый аккумулятор пришлось купить. На одном блоке і було буде. Всім доброго дня. Зробили переобладнання. Встановлений ом 647 замість ом 651 -го. Все зроблено повністю. Повністю зроблена вся моторна проводка. Все повністю перебрано. Блок у салоні. Ось так все виглядає все. В салоні. Все в машині працює. Все відображає все, все є. Ніяких помилок немає, все. Все працює. Як завжди, встановили по проханню клієнта контроль тиску масла. Температура двигуна. Та заряд. машині є круїз. Круїз також працює. Все. Лімітер показує. Круїз працює. Ось так робить дві. Добре. Оце не масненька. Нічого зараз немає. Все добре. По установці догона та електронного обладнання. Звертайтеся, засягите крови це. Наразі мы свою работу завершили, всем гарного дня и мирного неба, до встречи. утро, забираю машину в электрончик, контрольная лампочка, давление масла. Все потухло. Зарядка без возбуждения. Поменяли АМ-651 на 2,7 CDI АМ-647. Все красиво, моторчик мурчит. Прекрасно. Ну нормально, едем на сертификацию. Следующий этап проходим сертификацию. Замена мотора АМ651 на 2,7 CDI АМ647. При замене двигателя мы укорачиваем переднюю часть. Хотели сэкономить хозяину деньги, клиенту, но не тут-то было. Забрал машину в электронщиков, вибрация кошмар. Поменяли три крестовины, крестовины под тавотницу, подвесные пойдут. Все, теперь спокойно можно ставить на машину. Я на самом лучшем кардан-сервисе города Днепра.